Снимай, пожалуйста. Давай заново. Друзья, на выдаче у нас Kia K5 закончили автомобиль. Напомню, выполнили шумоизоляцию дверей, шумоизоляцию колесных арок снаружи, шумоизоляцию задних арок внутри, задних крыльев, крышки багажника и пола в багажнике. Получилось шикарно. Мы вначале делали видео, чтобы понять, где шумка, нет шумки вообще в автомобиле. Насколько двери были пустые. Сейчас сравним результат. Абсолютная тишина в салоне. Я думаю, что клиент будет очень доволен.